single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single Приветствую, друзья мои! Ах, на каком мы сегодня интересном объекте с вами побываем. Здесь я сразу не понял, в чем его, суть и соль этого объекта. Думал, просто печку приеду снять. Вот. Но оказалось, что здесь, в общем-то, целая череда событий произошла и, возможно, еще произойдет. И сейчас мы с вами о них будем разговаривать. Значит, виновница торжества – это французская печка Invicta Bradford. Но, как ни странно, про нее, наверное, в самую последнюю очередь красавица. Да, я согласен, смотрите, нравится, облизываетесь, но чуть попозже. Так, попрошу, подержи. Значит, расскажу, в чем дело. Некоторое время назад заказчица прислала мне фотографии трубы и сказала, что Степан, а у меня, в общем-то, подтеки по трубе идут. По этой черной трубе. Сейчас их вытерли, но здесь прям на трубе, если найду фотографии в Вайбере, если сохранились, то приоттачу обязательно. Значит, потек, он, когда течет просто влага, вода, жидкость, то она становится такая светленькая. А здесь прям такие, знаете, как хлопья небольшие вылезали. И это, в общем-то, сажа. Но странно, потому что подключение-то у печки наружное. Дымоход устанавливали не мы. Заказчица у нас заказала только печку, и как-то так я не знаю, все были заняты, или я не помню, почему мы тут не устанавливали дымоход, правда, но я выясню, почему именно это происходило. Значит, суть в чем? Дымоход собран по дыму, и когда подключение сэндвича, идет к сэндвичу, сэндвич идет труба снаружи, то действительно печку правильно подключать по дыму. Никаких сборников конденсата, точнее антиконденсационных вставок делать не нужно, потому что конденсата здесь быть не должно по определению. Я поначалу грешил, что здесь в этом доме есть перепад температур, потому что это дача, то есть на дачном участке этот дом построен, и температура здесь не постоянная. Но потом пошел на задний двор и увидел такую картину. Так, пойдемте. Ба-бам! Так, вообще такие случаи, знаю, очень любит коллега мой, Дима Коминбай. Дмитрий, вам привет. Я бы даже вас пригласил попесочить, ребят. В общем, рассказываю, в чем косяк. Здесь должен был быть тройник. И именно в этот тройник должна стекать влага. Здесь этого тройника нету. И влага, естественно, попадает, скапливается и уходит прямо в печку. До печки она не доходит, так как дымоход собран по дыму, она вытекает на трубу, и выглядит это ужасно. Тройник. Первое. Второе. Прямо к трубе, сейчас свет словлю, этот софит, подшивка, она пластиковая. И, ребята, я не знаю, кто это делал, но вы просто нету слов. Горит пластик, и очень токсично все это происходит. В общем, караул. Это надо переделывать, просто расширять это отверстие и закрывать
специальной пластиной. Качество дымохода я не буду обсуждать, мы вообще здесь не для этого. Вот. Еще какой момент, буквально вот один хомут крепежный к стене, ни одного стяжного хомута, и я не знаю, будет видно или нет, сейчас постараюсь найти ракурс правильный. В общем, трубы выезжают одна из одной. Я вам так скажу, если хлипенькая очень внутри изоляция, то есть очень большая вероятность, что трубы начнут расшатываться и выходить одна из одной. Это вот прям неизбежно. Вообще трубы все обязательно между собой, особенно колени, особенно всякие переходы, по умолчанию нужно крепить. Да хотя бы саморезами бы их скрутили, склепали. Так что вот такая вот история. Все, возвращаемся в дом. Так, возвращаемся в дом, и теперь к вопросу самой печки. Как мы ее выбирали? Так, держи. Сейчас расскажу. Значит, это был очень такой долгий и мучительный процесс. Много печек мы пересмотрели, но конкретно эту печку выбрали по итогу четко из-за ее цвета. Других критериев выбора, по сути, не оказалось. Но когда, значит, на нее светят лампы, прожекторы, то она становится такой очень-очень-очень яркой. И заказчица готова была ждать там под заказ ее 1,5 месяца, только бы приехала, конкретно вот эта печка. Значит, к краске мы сейчас вернемся, потому что вопрос оказался тоже очень интересным и почти приключенческим. Вот тут, да, люди, которые работают на этом объекте, рядом смеются, не дадут соврать. Печка мистическая оказалась. Значит, что нужно знать о Брэдфорде? Я слышал такую вещь, когда приходят люди и говорят, а нам говорили, что печка Брэдфорд имеет двойные чугунные стенки. Объясню, в чем дело. Значит, для отопления обычно мы рекомендуем печки, если это чугунные печки, то мы рекомендуем их с двойными стенками выбирать. Чтобы если в процессе эксплуатации стенка какая-то внутренняя лопнула, то чтобы корпус оставался целым, чтобы не было сквозной щели. И, значит, люди приходят и говорят, а вот Брэдфорд, она двухстенная печка, и, значит, ее можно использовать для отопления. Ребята, это так, да не совсем. Значит, печка Брэдфорд имеет топочную камеру чугунную и вот этот наружный корпус. И вот этот наружный корпус чугунный, он с самой топкой вообще никак не связан. Вот этот наружный корпус, это как, считайте, это просто конвектор. Поэтому если вдруг случайно бы... Привет, Блэк! Ой-ой-ой! Если бы вдруг случайно перетопили печку и лопнула внутренняя стенка, то пользоваться печкой дальше нельзя. Ее нужно разобрать полностью и заменить эту стенку. То есть это не двойные чугунные стенки, это просто отдельно капсула корпуса и отдельно вот этот наружный чугунный конвектор. Я надеюсь, понятно объяснил, в чем дело. Давайте так, значит, когда печка имеет двойные чугунные стенки, которые можно заменить, то заменить их должно быть возможно, не разбирая саму печку, а просто открыв дверь, достав деталь и поставив деталь заново. Ну вот примерно так. Значит, сама по себе печка Брэдфорд очень мощная, то есть у нее гигантская топочная камера. Сюда влезет, я не знаю, я вот привез закладку дров, если очень постараться, то все там 10 килограмм дров могут влезть сюда.
и гореть они могут так достаточно долго. С этим, конечно, вопросов нет. Но, повторю, я не буду вам рекомендовать использовать эту печку в качестве основного отопительного прибора. Ну, или с некоторым ограничением, например, там 8 киловатт в час. Это где-то 2-2,5 килограмма дров в час, больше не очень, больше не нужно. Это, наверное, одна из самых красивых печек у Invicta. Она имеет такой ультраклассический внешний вид, имя как это, британского известного города Брэдфорд. Значит, преимущества какие у нее? Она имеет вот этот конвектор, о котором мы говорили ранее. Значит, снизу находится у нее щель, куда приходит воздух прохладный, идет вдоль печки и выходит вот через эти верхние... Подойди, наверное. И здесь вот такие решетки. Внутри, чтобы было понятно, что это действительно такая полноценная топка, сейчас я попробую чем-нибудь брутальным подцепить, например, топориком. Видите? Видно там, да? Там ровно такие же ребра, как на топке каминной. То есть фактически Брэдфорд является как раз каминной топкой, просто вот в такой чугунной облицовке. Значит, сзади у этой печки есть конвектор, причем это редкость для Invicta. Обычно этот французский производитель полностью чугунный, сзади никаких экранов нет. Чем хорош экран? Да тем, что, видите, печка работает уже пару часов, то есть ее сейчас топят, растопили еще до того, как мы приехали, и видите, до экрана я буквально могу касаться рукой. Из таких неудобств, именно пользования неудобств, у печки не очень удобно расположена подача воздуха нижняя. Вот здесь, дай-ка, наверное, камеру, я поближе сниму. Вот ручка регулировки, и реально надо там пасть на пол ниц, чтобы ее отрегулировать, вот здесь на зольном ящике. Ну и сам зольник выдвинуть, чтобы он такой довольно массивный, вот, не очень удобно делать это вот из-под этой губы. На это жаловалась заказчица, как бы все видела, все понимала, но цвет этой печки просто ее купил, и я, надо сказать, ее хорошо понимаю. Есть еще одна особенность у Брэдфорд. Если есть печки, которые при некоторых условиях могут работать с открытой дверцей, бывает там прекрасная тяга и так далее, то Брэдфорд очень крайне маловероятно. По крайней мере, вот те, которые встречал я, почти не умеют этого делать. А происходит это, на мой взгляд, может кто-то меня поправит, из-за зуба каминного. Значит, видите, это такой пламярассекатель, видите, пластина сверху. И она имеет такую вот дугообразную форму. В общем, внутри это выглядит вот так. И, как мне кажется, поднимается дым, и этот зуб, имея вот такую вот форму, он направляет дым прямо вот сюда, на выход. Здесь сейчас не видно, но есть такой небольшой подброс. И я вот сейчас, когда снимаю, видно немножко, да, подбрасывает. Значит, вот здесь есть потемнение такое на эмали, черное, потому что, пробовали, очевидно, использовать печку в открытую, делать этого, естественно, не нужно. Значит, вот эта регулировка верхняя подачи воздуха на стекло, это французская фишка, ее скрыть за дверью. Не на всех моделях, там есть моделька печи Altea, где-то вот здесь вам оставлю ссылку на нее, посмотрите, у нее регулировка вынесена
вот сюда наверх, и дверь открывать не надо для того, чтобы подать воздух на стекло. Но справедливо сказать, что вот этой регулировкой верхней подачи воздуха на стекло мы вообще не рекомендуем пользоваться, потому что стекло просто загаживается очень быстро, и лучше этого не делать. Значит, какие регулировки в основном должны работать? Это нижняя подача, вот это через зольный ящик, и шибер. Да, французские печи, говорил неоднократно, они регулируются вот этой задвижкой шибером. Ну, он такой горячий, поэтому я так... Аки паралитик. Так, ну сейчас он пускай будет открыт. Что еще здесь не так? Я томлю, потому что с краской тут кое-что происходит, и мы дождемся этого момента. Значит, здесь это плитка, широкоформатная плитка, она стоит прямо за печкой. И вот за эту неделю, которая сейчас идет, это уже второй вопрос, когда за печкой отходит плитка. Но если в первом случае у меня были некоторые сомнения, потому что печка была альте, она разогревалась очень сильно и прям жарила во все стороны, то Брэдфорд, так как он имеет вот этот кожух конвекционный, и вы видите, что печка работает там несколько часов, а я здесь свободно держу руку. То есть сказать, что на эту плиту идет какая-то серьезная температура, нет. Нет, этого не происходит. Итого, возможно, это вопрос не в плане, там, как сделать, там, как правильно положить плитку за печью, а в принципе надо плитку класть правильно. Я очень надеюсь, что плитку клали не на шпатлевку. Кто занимается общестроительными вопросами, понимает, что делать этого, естественно, нельзя. Но отсюда прямо сейчас не видно. Ну и второе, должен быть эластичный клей. СМ-16, если церезит. Российские клея, напишите в комментариях, тоже подскажу, какие можно использовать. Так, что еще? Поверхность крайне желательно обработать, не просто прогрунтовать, а вполне возможно, что использовать бетон-контакт для того, чтобы все-таки была хорошая адгезия. Вот такая вот история. Да, есть возможность подняться наверх. Здесь такой полувторой свет. Вот такая вот спаленка. Вот здесь, кстати, вот тут вообще жарко. Тепло естественным образом поднимается вот сюда. Но это прям такие каталожные интерьеры будут. Я думаю, что уже когда закончат здесь с отделкой, я обязательно сюда приеду. Отсниму эту печку, потому что очень красиво. Итак, обещал сказать, в чем же дело. Значит, критерий основной выбора печи был, да, как мы помним, это цвет. Так вот, когда печка разогревается, чем сильнее она разогревается, тем больше она меняет цвет. Если вот сейчас прям посмотрите, то вы увидите, что вот эта часть и вот эта отличается по цвету. Так вот, при разогреве эмаль сильно-сильно темнеет. То есть если остывшая печка, она будет такая чуть более ярко-красная, такая вишня, да, то разогретая она прям такую темную черешню превращается. Как заказчица сказала, она почти чернеет. Это едва ли не разочарованием для нее стало. Но потом подуспокоился человек. Я, правда вам скажу, я не знал, что эмаль меняет настолько сильно оттенок при нагревании, но это действительно так, к этому надо быть просто готовым. Когда
на печку будет падать свет, а здесь будет дополнительно свет. Где-то есть фонарик, да? А, вот он. Ключи. Сейчас вам покажу. Вот на этой стене будет висеть свет. И вот здесь вот тоже будет светильник направлен на печку, то она будет ярче. Видите? Ну и заказчица сказала, что это, да, действительно. Сердце ее немножко оттает. Да. А вот ребята здесь на стройке прозвали печку «Хамелеон». Так что все, дружок, ты больше не Брэдфорд, ты теперь хамелеон. Вот такой вот полтергейст. А потом она остынет и снова, да, станет красная. Лариса, я без вас рассказываю, что печка цвет меняет. Да? Очень печально? Скажете это зрителям или за кадром останетесь? Кто хочет ярко-красную печку, подумайте. Ну, мы для этого ездим на объекты, чтобы люди понимали, что у любой печки есть... Но они не всегда там плюсы и минусы. Хотя действительно бывает, что ну прям минусы бывают. Но вполне могут быть некоторые особенности. Ну и у этой печи как раз особенности. Но сама она прекрасна. Ни на минуту не жалела по виду, что купила ее, это точно. Маленький зольник еще. Ну, я здесь сейчас говорил на камеру, что он не то, что маленький. По поводу маленького зольника, это уже заказчица говорит. Я рассказывал зрителям, что зольник специфически в плане к нему подлезть, почистить. Сашка, подержи, пожалуйста, я покажу размер зольника. Сейчас будет такое очень интенсивное горение. Так. Снизу достается? А, подождите, он у вас... Нет, внутри достается. Степан, он не достается. Слушайте, модель предыдущая доставалась... Там дверца была. Там дверца была снизу. Ага, ребята, слушайте, значит, в предыдущих моделях Брэдфорд открывался снизу, там была ручка, и зольник выдвигался вперед. Сейчас для того, чтобы его почистить, нужно залезть изнутри. На самом деле, может, это все было бы и ничего, но прямо напротив живет родной брат заказчицы, у которого печка другая, и зольника такого вопроса. И там достается, да, все просто. Какая печка в соседнем доме, я вам расскажу в другом видео. Ну что, пес? Серебристая вот это вот, это что? Серебристый болт, Да. вот этот. Может там... Нет. Да нет, здесь ручка должна была быть. Да, там нет. Там ее нету, и здесь ручка четко... Крепление вот это Да. Здорово. Зольник достается изнутри. Там мигает что-то. Да? А, это нормально. Там раньше было, вот там вот где эта штука, там раньше дверка такая узкая была. Так французы лягушатники, что с них возьмешь? Хорошие новости. Ручка сделана из дуба. Да, и это прям очень приятно. Да. Во-первых, это красиво, во-вторых, вот просто взять его в руку, открыть, закрыть, это такой очень приятный процесс. Я вообще за то, чтобы производители делали какие-то тактильные приятные вещи, чтобы печкой хотелось пользоваться. Прям все и брейнсторм, и растащила в выходные. Я собираюсь зольник заказывать другой, чтобы не сломали. Больше. Иван, Друзья мои, задавайте вопросы.
Приезжайте выбирать печку, пишите, стучитесь, давайте знакомиться, давайте общаться. Если нравится то, что мы делаем, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем счастливо. Степан знает. Пока.